Иванова фильма «Альманаха» громким шепотом. Итак, первый вопрос. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Анна. Как настроение? Шикарное настроение. Как настроение? Всё Отличное настроение. Расскажите, какая ваша была непосредственная роль в этом фильме? Это моя первая роль, это мой дебют в фильме Елизаветы Романовой «Громким шепотом». Я играла любовницу богатого мужчины. Да. Это все основано на реальных Да, событиях. я хотела как раз Действительно, задать вам. на реальных событиях. Это есть в нашей Это жизни. правдивая Это история. правдивая история одной из женщин. Поэтому все это увидят на экране, эту историю. Ну, а какая-нибудь загадка будет вообще? Загадка сегодня? будет во всех сюжетах. Загадка перевоплощения. Плакать мы не будем? Или Будете. Скорее Там всего, приготовьте, будете. пожалуйста, очень эмоционально. Получается, все основано на реальных событиях. Да, Конечно. Вы переживали. Да, Линия это- 90-х, линия драматический 21 века. Это фильм «Альманах». Хорошо, Там но Мы Елизавета- перевоплотились Елизавета- полностью. Мы Елизавета- не только снялись в этом фильме, мы еще и раскрылись. Мы выросли Да. духовно, мы выросли морально, мы выросли есть Елизавета литературно. выросла сама Она и вырастила вырастила нас. Да, Именно совершенно так. верно. Оно и Да. есть, потому что она для нас как мама. Мы на нее смотрим, мы за ней тянемся, мы растем. А как вы думаете, как Елизавета сама вдохновляется, откуда она черпает вот эти сюжеты? Лиза, она сама по себе... Она очень талантливый человек. Она сама по себе, она может в самом плохом настроении найти настолько искренние эмоции, настолько интересные, она может раскрыть, она может показать, она может из человека, который зажатый очень-очень сильно, она может из него вытащить такой цветок, такой букет, что... Ведь она вообще мучилась с вами, нет? Да, Да? Да. Я вот видела краем глаза, что Как с детьми. Там, значит, какая-то была постельная сцена, и как она Там их прямо много. лихо укладывала ноги. Там их очень много у постельных нее сцен будет, видение поэтому- правильное, она Да. видит картинку, Как правильно она нас сделать. подтягивает, конечно, естественно, она нас поправляет, Хорошо. Вы да. говорите, что Елизавета, она такая неординарная, такая талантливая. Но у нас нет никакого сомнения в этом. Но посмотрите, какие у нее, какая она многогранная. Потому что сегодня мы говорим о таких житейских историях. совершенно верно. А до этого какая была премьера? Ну-ка скажите мне. Начало. Правильно, это была мистика. Мистика, Да. Мистика. Вот, так, значит, А сейчас это реальные поиск, события. это поиск. Значит, это называется поиск авторский почерк. Конечно. Да? Она показывает то, как было на самом деле, чего не показывали, о чем не говорили, о чем молчали. О чем молчал. И наша молодежь, которая сейчас подрастает, она воспитана абсолютно неправильно, вот на все 100%. Знаете, так каждое И- поколение говорит, что мы растили, нас растили, вот у нас неправильно. Это, наверное, издержки, так сказать, воспитания. Спорный Но хорошо, вопрос, что согласна. мы к этому возвращаемся и это Да. с вами учитываем. Спасибо вам Поэтому большое. я думаю, Спасибо что вам вы- огромное. Есть ли у вас пожелания какие-то Елизавете? Конечно, Конечно, творческих развиваться, успехов, развиваться еще дальше, фильмов, еще больше. приглашать Еще нас больше фильмов сниматься. Заряжать нас своей энергетикой. Потому что съемки это каждый раз такая история очень интересная. Сколько вообще по времени проходили? Вот одна сцена, сколько приблизительно занимала? Это Вы по-разному, знаете, это это зависит от актера. человека, да, зависит от актера, зависит от человека. У вас тем более такая интересная роль любовницы. А я жена. Да, она жена. То есть вы конкурирующая история, да? Вы знаете, бывало, в 9 утра начали, в 2 ночи закончили. Понимаете? А у меня другая линия идет. Фотографический путь. У меня идет линия уже Бывало, что из 21 века. Бывало, что из первого кадра. Вот у меня очень часто было с первого кадра. И у меня очень часто было с значит, первого очень кадра. У меня линия 21 века идет. То есть я покажу так, как сейчас происходит, а они покажут так, как было в 90-х. Ну все, тогда Фильм будет интересный. Удачи. Спасибо вам вам большое. огромное. Здравствуйте еще раз. Хочу вам представить прекрасного модельера Ирину Рожкову, в платьях которой сегодня будут дефилировать девочки вот на нашей премьере прекрасного фильма «Громким шепотом». Здравствуйте, Ирина. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, как вот получилось, что вы сегодня представляете свои платья? Несколько месяцев назад мы познакомились с Лизой, и я узнала, что она снимает фильм, посмотрела ее фильм, и мне очень понравилось, и мы выбрали несколько
я предложила сделать коллекцию для ее премьерного показа. И мы выбрали девочек, которые снимались в ее фильме в качестве моделей. И сегодня они А будут сколько представлять мои было платья. девочек, а сколько вы представляете моделей? У нас такой мини-показ с... Капсульные. Да, будет нам петь на показе Александр Рыбчанский. Вот, участвуют 7 актрис, девочек, и будет 9 платьев. Такой мини-показ. В том числе вы можете видеть прекрасное платье. Как это платье называется? Оно с Платье какими-то называется красивыми- «Сияние». «Сияние», да. Да, оно сияет, блестит, и другое название Ну, я придумается. бы показывала там золотая рыбка или серебряная рыбка, скорее всего. Ну, это сияние. На нем так играет солнце, оно прям светится. Замечательная коллекция. Будем смотреть сегодня. Спасибо. Спасибо. Дмитрий, здравствуйте. Скажите, какую роль вы сегодня будете исполнять вот в этом фильме? Откройте нам завесу тайны. Ну, это одна из таких главных ролей. Вот. Она положительная. Интересная эта философия больше. Вот. Ну, наверное, один из тех, кто остался в живых. Ну, Дим, скажите мне вот, честно, а как вы думаете, почему Елизавета выбрала именно вас на главную роль? Я даже не знаю. Ну, Вы не просто задумывались? вообще даже не задумался. Почему вот именно такого типажа? Она же подбирала, наверное, как-то думала об этом. Ну, у нее свои какие-то критерии, видно, ну, как-то я даже не знаю, не могу сказать. Ну, что вы пожелаете Елизавете и себе вот в этот вечер премьеры? Елизавете отдохнуть, пускай она просто отдыхает, она наработалась, пускай вот ей... А вы очень, кстати, уставали? Нет, вообще, ни капелька. То есть вам было приятно, комфортно работать? Мы были все вдохновлены, то есть у нас не было ни у кого усталости. Мы работали с утра до вечера, усталости вообще было никакой, так сказать. Так что, ну, как-то у нее большая харизма, она притягивает людей, эта девушка космос. Что вы пожелаете себе и Елизавете? Ну, себе также заниматься спортом дальше, но окружать себя людьми положительными, вести их за собой. Вот. А Елизавете вперед. Лиза, хочу вам представить Елизавету Романову. Сегодня она у нас главная героиня на премьере ее фильма «Альманаха» громким шепотом. Елизавета, что вас вообще вдохновляет? Откуда вы черпаете вот свои такие интересные сюжеты? Ну, во-первых, у меня очень бурная фантазия с детства. Да, я тот человек, который в детстве сидел на уроке, и потом учителя звонили домой и говорили: Лиза, наверное, влюбилась, она час смотрела в окно и о чем-то думала. А я придумала какой-то фильм, сюжет, книгу. Вот. А во-вторых, меня вдохновляет сама жизнь. Я очень ценю каждый день своей жизни. Я не знаю, когда это все закончится. Мне бы хотелось, чтобы это было подольше. И я просто, если говорить на русском языке, не хочу просрать свою жизнь и жить, как большинство людей, работа, дом, что-то такое. Я хочу творить, я хочу оставить после себя след, я хочу разговаривать со зрителем. Если это книга, то с читателем о каких-то общих проблемах. Это, наверное, Лиз, вы знаете, что я заметила у вас? Вот вы в себе, вот в этого творца, то есть это не мужчина, не женщина, как многие говорят, что там мужчина, режиссер, у него такой-то стиль, у женщин такой-то стиль, а у вас именно как Елизавета Романова, это как творец, потому что вы достаточно многогранная личность, это у вас мистика до этого была, теперь у вас реалии жизни, это и 90-е, и наши годы. Вот мне просто интересно узнать, вот, что внутренний ваш творец говорит. Будет еще ли какие-то интересные сюжеты после сегодняшней премьеры? Вы сразу возьметесь, засучив рукава, за съемку следующего фильма? Да, я готова. У меня очень много энергии. Я еще раз повторюсь, ценю каждый день. Очень хочу, чтобы каждый мой день был наполнен максимальной жизнью. Да, я вот очень часто у меня вот проблема, у меня очень много вокруг меня мужчин, это мужские коллективы, это видеооператоры, потому что мальчишки понимают в этом. Да. И часто
поначалу возникают стычки, что ты же женщина, как ты разговариваешь с мужчиной. А я говорю, у нас нету женщин и мужчин, у нас есть профессионалы, творцы. Да. Это не женщины и мужчины. То есть когда я работаю, я впадаю в состояние, я не чувствую себя женщиной, не чувствую себя мужчиной. Да, я ну чувствую это себя состояние творец называется. да. Да. И как бы я так вот, да, я дышу, живу. В него я легко вхожу, тяжело выхожу. Когда приходишь домой, все-таки личная жизнь, я должна быть девочкой. Мне надо где-то час отойти, чтобы перестать командовать, перестать там создавать, говорить, что делать. Вот, Ну стараюсь. хорошо, а кто вообще вам приносит вот эти истории? Вот сейчас будет представлены вдохновляюсь. 4 новеллы сейчас будут представлены. Не-не-не, я сама. Я единственная одна новелла сценарист Тамара Вековичева написала, но я там переделала все, не могу по чужим сценариям. Я вдохновляюсь. Вот, к примеру, я ходила в баню, увидела сюжет, у меня сценарий пошел. Фильм «Страна советов» новый, который будет. Кстати, баня, где Елена Елисеевич ходит. Да, вот. да. Либо я увидела какую-то ситуацию, вдохновилась, либо я что-то где-то когда-то видела, я вспомнила, и пошел не сюжет, исключено, что я, пообщавшись с вами, Да. возможно, Я думаю, через что месяц, однозначно. через год, может, через 10 лет я это в себе оставляю все, создам такую же героиню, но она будет, конечно, вымышленная, но наделена вашими чертами, вашей историей. То есть я это меняю, но суть оставляю. Мне хочется максимально близко быть к народу, чтобы каждый человек, который смотрит, в каком-то герое ситуации находил себя. Хорошо, Лиз, вы знаете, сейчас такое время, как бы оно прекрасно, но в то же время и сложное. Очень много людей, которые подавлены, например, у них нет энергии. А сейчас я взяла интервью у ваших девочек, которых вы снимали, и они говорят: Елизавета, она так здорово нас заряжает своей энергией. Откуда вы черпаете эту энергию? Ой, да по-разному бывает. Бывает, я также лежу пластом, включаю глупые сериалы и лежу, и ем, и смотрю, и это нормально. Ну, мне кажется, от природы мне много энергии дается. И я уловила такую волну, что когда я живу по законам Божьим, я сейчас не про религию, а про правильность вообще бытия. Вы понимаете, о чем я говорю? Там, не обижаю никого, но и так не обижаю. Ничего такого не делаю, отношусь к людям порядочно, то энергия, она как-то чистая, экологичная поступает. Лиз, ну вот откуда аккумуляция такого количества людей? Потому что ведь все мужчины пытаются вам помочь, да, потому что еще не каждый, многих мечта режиссеров, вот я сама закончила институт кино и телевидения, и я знаю, как мы снимали короткометражки, сколько приходилось нам потеть. Но, значит, как получается так, что вот это вдохновение вы вдохновляете и находите съемочные группы, то есть вот... Я максимально с ними естественно, я не играю в куклы вот эти вот, как все девочки. Я максимально естественно, я не... Даже когда я прихожу на переговоры куда-то, я не включаю девочку. Нет, иногда могу, да, вот сегодня я делала платье, мне захотелось. Прекрасно, вот, очень идет. я максимально естественно, я людям больше даю, чем прошу. То есть я никогда не прихожу и говорю, вот мне надо вот это, к примеру, партнеру. А есть какой-то лист, вот четкий отбор артистов? Я вот у Дмитрия спросила, я говорю, как вы считаете, Дмитрий, а вот почему Елизавета вас выбрала на главную роль? А он мне говорит, вы знаете, я не знаю, ну, у нее, наверное, свое есть какое-то представление. Есть ли какое-то представление, вообще должны быть каждый вот герой вашей новеллы здесь? Да, конечно. Смотрите, ну вот если бы я был таким режиссером, как, к примеру, уровня Бондарчук, пока у меня нет такого уровня, конечно, да, я бы придумала сценарии, они бы у меня уже были в голове, приходили бы на кастинг 500 человек, и я выбирала того, кого я придумала. Здесь другая ситуация. Я работаю вместе с людьми. У меня народные герои. То есть я придумываю рыбу сценарий, я представляю, как он должен выглядеть, к примеру, ваш типаж, да? И приходит женщина, я вижу, ага, она разговаривает, как моя героиня. Она чувствует, как моя героиня, а значит, она ее сыграет. И то есть потом, познакомившись с человеком, я могу сценарий переписать, добавить диалоги под героиню, чтобы ей было проще. Поэтому у людей, далеких от шоу-бизнеса, есть возможность попробовать себя в кино. Поэтому здесь, пока это работает. А еще девочки сегодня сказали, что вы их вырастили. Это мне очень понравилось, такое вот слово «вырастили». Я говорю, Елизавета, скорее всего, и выросла сама. А они говорят, да, то есть мы были одни, она нас раскрыла, раскрепостила. Вот как это произошло? Я просто с ними честна, потому что все друг друга постоянно обманывают. Часто, да? Мы боимся сказать там. А я честно говорю, тебе надо похудеть на 15 килограмм. Ну, потому что она классная, офигенная. Я говорю, ну, что ты? Она худеет, у меня люди на 20 худеют. Просто, я не знаю, как я это делаю. Тебе надо вот это... Нет, я просто говорю, вот, я не обижаю. Я просто говорю, вот если ты сделаешь так, у тебя будет вот так. Я не знаю, как они мотивируются. Я же им неплохой советую спрыгнуть с 9 этажа. И они растут. Им просто каждому человеку нужно плечо, которое скажет, блин, у тебя получится. Лиз, а я вот, знаете, что еще посмотрела, что вы, когда снимаете,
значит, вы очень досконально, дотошно, вот прямо перекладывали там, вот как нога должна лежать в кадре, так она должна под углом 90 градусов или 45 градусов. Откуда такая доскональность такая? Вот даже Не всегда. Не всегда, Не да? всегда, не всегда. Бывает, я вижу, что героиня не может раскрепоститься. Я ей помогаю. А бывает, герой приходит, и я понимаю, что я даже помочь не могу, он уже все сделал за меня. Это по-разному работает. Лиз, скажите, вот последний вопрос. Волнуетесь вы перед премьерой? Я волнуюсь, но я настолько устала, ну, вот какие-то моменты технически решать, что я немножко в таком, знаете, хожу вот в Прострации, заторможенном да, состоянии, немножко, да, со мной даже вы здороваетесь, и я, до меня пока дойдет, и я уже через минут 15 подхожу. Это и... потому что усталость, Да, мне но сегодня это кажется. все пройдет. Представьтесь, пожалуйста. Добрый вечер, меня зовут Алексей Белозеров. Очень приятно. Скажите, пожалуйста, Алексей, вот какую роль вы играли в фильме Елизаветы Романовой? Роль владельца модного дома, которого в 90-е годы отжали бизнес и который впоследствии спился. А вот такая грустная история. Да, да. Хорошо, вот у Лизы, у нее 4 новеллы представлены. Вот эта роль, она как бы идет лейтмотивом через все 4 новеллы? Нет. Или она только в одной новелле? Нет, одной новеллы. Одна новелла. Да. Вообще удавалась вам эта роль? Как вы сразу в нее вжились? Как вы вообще чувствовали? Надо ли было там что-то придумывать из себя? Или Елизавета сразу четко поставила задачу, сделай что-то, то-то, так ты сыграешь, и все понятно? Знаете, Или вот... как? Потому что я почему вас спросила? Потому что я знаю, что актеры, они очень привносят много своего. Без этого не было бы вкусняшек. Конечно. Знаете, но в этом проекте же нет профессиональных актеров. Все актеры... Нет, есть, которые участвовали в Ленфильмах и так далее. И снимаются в Ленфильмах. В основном это ребята, которые, ну, вот, захотели попробовать себя в роли актера. И это... Народные герои. Народные герои, да. Это такое, наверное, прочтение, собственное прочтение того материала, который дала Лиза. Она мне сказала основную информацию, а дальше я уже его проживал через себя, пропускал через свой личный опыт и получил вот то, что... Мы сегодня обязательно посмотрим. И вы правы, потому что Лиза только что, вот она сейчас нам рассказала о том, что народные... Почему я вам сказала народный герой, да? Потому что она говорит, что я черпаю вдохновение в самой жизни. То есть вот пришла в баню, увидела, и меня сразу щелкнуло, и пошел сценарий. Но вам было легко работать с Елизаветой или не очень? Ну, это такой неоднозначный будет ответ, потому что где-то с ней очень легко работать. Она умеет воодушевлять, она умеет находить, мотивировать, да, находить какие-то вот скрытые источники энергии, которые есть в каждом из нас, да, и ты начинаешь вдруг делать те вещи, которые никогда в обычной жизни не делаешь, да. Ну вот, например, ну вы увидите, что происходило по кинофильму, я не знаю, войдет это в фильм или нет, потому что я еще не видел, но абсолютно не характерные для меня вещи приходилось делать. И это дело легко. Абсолютно как бы непринужденно. А вы знаете вообще длительность каждой новеллы? Нет? То есть мы сегодня будем свидетелями того, что вообще получилось. Да, потому что по я так... временному режиму. Вы же знаете, что есть определенные рамки, да, в кинематографе. Но раз эти новеллы получились в полный метр, то мы сегодня будем это наблюдать. А вообще, то есть вы сказали, что были сложности, и в то же время, но сложности, они нас как раз толкают на подвиги. А вообще ваш герой для вас, он вам близок или нет? Он не близок, скажем так, очень-очень посредственно близок. Потому что он, скажем так, в сложной ситуации сломался, начал спиваться, опустился на дно. Вот. И, ну, мне кажется, это не совсем правильный выход. Однозначно. Да. Ну вот как раз мы посмотрим, как неправильно делать, как не нужно. Вот, и желаем всем хорошего настроения и прекрасного просмотра. Лен, здравствуйте. Я знаю, что вы с Лизой Романовой дружите. Вот расскажите, как вообще произошла ваша дружба, с чего все началось? Вы знаете, я очень люблю живых людей. Людей, которые любят риск, любят здоровье. И мы познакомились в бане.
Да, вот Каждую да, среду да, мы да. ходим в баню и купаемся в проруби. А до этого я сейчас у Лизы брала интервью, и она мне сказала, что иногда ее осеняет, то есть вот она находит свои сюжеты где угодно, то есть это жизнь. И она как раз и рассказывала про баню в том числе. Это, я думаю, будет следующий фильм, потому что у меня часть книги уже написана. Так, будет книга. Ну, Да? как бы я думаю, что мы что-нибудь придумаем с этим совсем. А потом можно будет ее как раз и, да? Обязательно. Планировка интересная. Мне почему она нравится? Это живой, жизненный фильм, настоящий. Это правда. Я очень люблю живучку, я так это называю. Это гениально, только это и цепляет. Почему раньше вот фильмы про войну, да, ну, вот все смотрят там, Да. потому что это настоящее. И вот то, что она делает, это настоящее. Это наше прошлое, это настоящее, и так мы сейчас живем. Лен, И что самое главное – вера. Вера, да? Но она и говорит о том, что она очень порядочный человек и никогда никому не причиняет вреда. Вот, Но ну, здесь в фильме мораль такова, да. чтобы человек чего-то достиг. Всегда-то гениальные люди, они Чем-то жертвуют. падают на колени. пропасть, да. И только потом встают. Поднимаются, да. Поэтому я вообще узнаю там себя. Но она и говорила, что это именно для того, чтобы каждый мог увидеть себя со стороны. Вот, Лен, что бы вы пожелали Лизе после сегодняшней премьеры? Лизе? Да. Я бы пожелала ей поберечь свое сердце и душу, потому что она слишком много выкладывается. Ну, мы в этом ей поможем. Да. Леша, здравствуйте. Здравствуйте. С премьерой вас. Спасибо. Вы сегодня пользуетесь большой популярностью. Все вас обнимают, целуют. Но вы знаете, я вот посмотрела на экран, и вы там играете такого очень брутального, такого элемента, так сказать, непонятного элемента. Ну да, есть такое. И это все придумала Елизавета Романова. То есть в жизни вы не такой, как ваш Жизнь- герой? Ну, я не знаю. Я не знаю свой герой. Я работал по сценарию, который придумала Елизавета Романова. И Ну, то есть вы изменяете жене, да? Ну, Да, по сценарию. да. А вообще, как вот ваш герой развивается? Сначала он вроде бы такой положительный, но потом... ну, это по фильму, да, вот там любовь, и сценарий, да, измена. Это как вот про 90-е. Фильм был снят чисто вот как лихие 90-е, еще вдобавок. И там были сюжеты. Раньше, как бы в 90-е, многие авторитеты, вот так даже скажу, они изменяли своим женам. И это было видно на лицо. И вот мне дали такой сценарий, я не против. Ну, то есть вы вжились в такой вообще образ, а он вам вообще импонирует или нет? Я не знаю. Не знаете? Будете разбираться, да? Буду разбираться, но я как бы актер и первый раз в жизни снимался. Да. Я не профессиональный актер, мне даже 3 человека заставляли сниматься в этом фильме. Я говорю, куда из меня актер? Мне сказали, мы тебя научим. Ну, для первого раза может быть нормально. Да, Что бы вы пожелали Елизавете и себе? И себе, Елизавете пожелаю, я не знаю, в дальнейшем, чтобы она стала очень знаменитым продюсером, чтобы у нее все, что она хотела, все начало сбываться и выиграла свою цель, премьеру в Москве, и чтобы ее оценили как главного режиссера. И она будет очень классным режиссером, она умеет руководить людьми. Она очень грамотный человек. А себя, буду надеяться, что Елизавета не забудет обо мне и будет приглашать на роли новых фильмов. Здравствуйте. Добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста. Денисова Лариса Васильевна, председатель Совета директоров Союза промышленников и предпринимателей Всеволожского филиала, руководитель Ассоциации женщин Северо-Запада, регионального отделения Ленинградской области. Очень приятно. Скажите, пожалуйста, вот как вы попали на сегодняшнюю премьеру и
и в связи с чем вообще вы здесь оказались, как вы узнали? Очень чудесная история. Мой сосед принимал участие, Владимир Строкин, в этом фильме снимался. И съемка проходила на территории нашего любимого района Всеволожского, на Социалистической улице. И я как раз попала на рабочие моменты. И Елизавета любезно пригласила меня на это мероприятие с моими коллегами сегодня. Это очень здорово. Но вот вам удалось посмотреть фильм? Да, конечно, удалось. Очень интересный сюжет. Энергично выявлена самая главная суть 90-х, показана такими отрывками, но они очень объемно показывают суть происходящего в те годы. Да. Ну вот я брала у Лизы интервью и спросила у нее, вообще на чем основано. Она говорит, что основано на реальных событиях. Но реальные события бывают не очень, так сказать, они бывают страшны на самом деле. И иногда хочется, может быть, уйти от реальности. Вот здесь нам показана такая самая реальность из реальности. Вот как вот с этим, как вы считаете? Реальность, да, она здесь существует, но она не кажется такой ужасной на самом деле, да. Она здесь очень мягко преподнесена и все-таки... Не до слез. Потому что я спросила у девочек в начале нашего разговора, они сказали, что вы будете плакать. Вот. Но пока я вот и смотрю внимательно, да, мне действительно, мне нравится, я все действительно это также ощущаю, но чтобы вот очень сильно переживала я, да, потому что я боюсь всегда, например, многие люди боятся сильных переживаний, стрессовых. Вот. Здесь я чувствую, что здесь просто действительно идет такая историческая подоплека, да? Да, очень замечательно показано, да, действительно талантливо сделан фильм, талантливо подобраны артисты. Большое спасибо за такой прекрасный, чудесный фильм, который нас порадовал. Что бы вы вообще пожелали всем женщинам, поскольку вы занимаетесь женщинам, вопросами? первое, что я пожелаю женщинам, это любить себя. Прежде всего, это необходимо для того, чтобы созидать, для того, чтобы продолжать жизнь. Если ты не любишь себя, ты не можешь и не умеешь любить остальных. Да. Это главное, это важное очень качество для вообще любого человека, не только для женщин. Также в преддверии праздников я желаю любви, тепла, счастья, в душе радуги, радости и тепла. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Александр Рябчанский, я певец-композитор, футболист, рыбак и вообще позитивный чувачок. Саша, скажите, пожалуйста, вот я посмотрела, что вы, оказывается, не снимаетесь, то есть вы написали музыку, прекрасная песня «Моя вселенная». Как вообще она пришла вам в голову? Ночью при свете звезд? Знаете, у меня вдохновение приходит как-то спонтанно. Вот. «Моя вселенная» просто я сидел за фортепиано, у меня часто так бывает, сижу за фортепиано, наигрываю какие-то мелодии, намурлыкиваю что-то, рычу иногда что-то. Вот. И получается прикольные строчки, потом это все дописываю, и получается песня. Но здесь так получилось, что я написал припев, мне в голову он пришел, запоминающийся припев, да. А потом я долго, года полтора-два не мог написать куплеты. И так получилось, что мой товарищ, коллега МС Михалыч, тоже очень клевый рэпер, композитор, он хороший парень. Вот, он увидел этот кусочек, я выложил в Инстаграм, типа, где я пою, и говорит, Сам, мне очень нравится эта песня, мелодия, типа, я вижу кусочек, давай, типа, вместе что-то доделаем. Я говорю, братан, как раз я не могу написать куплеты уже 1,5 года, что-то не лезет в голову. Он говорит, давай, типа, встретимся на студии и попробуем написать вместе. Я говорю, я за любой кипиш, кроме голодовки, как всегда. Вот, и, короче, мы встретились, да, мы долго пытались встретиться, но не могли встретиться. Встретились наконец-то, и буквально за часик мы накидали так слова, он одну строчку, я, и так пошло, все классно. Блин, это было круто, реально, потому что, когда вот два творческих человека, два таких мозга творческих, да, и мы быстренько все сделали. А до этого я не мог написать это все сам, только припев был. Поэтому я, благодарен, что Михалыч вот так заценил мое творчество и внес свою очень важную лепту. И создали мы совместную песню. Это реально совместная песня.
без него бы как бы я ее не написал, потому что иногда бывает застой у артиста. А вот когда ты на одной волне со вторым чуваком, другом, да, как раз вот это да, произошло. и поэтому у нас как-то все так, мы сидели, угорали, прикалывались, и как-то получилась классная песня. Мы сами кайфанули, да, потому что песня реально получилась хорошая. Я очень к своему творчеству так отношусь скептически, потому что я вечно ищу минусы какие-то. И считаю, что каждый человек, да, каждый человек, он должен совершенствоваться, он должен искать все минусы и превращать их в плюсы. Когда человек сказал, что я крутой, там все, это погибель. Он стоит не творчески. У вас такой летящий голос, то есть вы так лихо апеллируете октавами, то есть так даете фальцетом. Так. Слушайте, вот я хочу вас спросить, как вы познакомились с Лизой вообще? С Лизой, вообще мы познакомились, кстати, здесь в ЦИНе когда-то. Я выступал на концерте, и меня с ней ребята знакомые познакомили. Мы пообщались, слово за слово, ну так, пообщались и все, как бы на этом закончилось. А потом они снимали фильм и искали актера на эту роль певца. Вот, и, То есть вы самого себя играете? да, она написала мне: Сань, приди на встречу, пообщаемся, понравится тебе или нет. Я пришел, мы пообщались как-то на одной волне, все хихи-ха-ха, и мне она понравилась, как бы, девчонки, наши героини. И я им вроде понравился, как бы, тоже ничего так вроде. И подружились хорошо, во-первых, мы друзья хорошие. И так получилось, что я вот снялся. Я всегда за любой кипиш и за любые коллаборации. Да, это для меня опыт. Впервые я как актер кино снимался, в мюзиклах раньше снимался. Лиза строгий режиссер? Лиза, она адекватный режиссер. Она строгий, потому что в этом деле нельзя быть строгим. Да, адекватный, мудрый, вы понимаете. Да, именно вот мудрая женщина. Просто она все делала правильно, как и положено режиссеру. Да, я тоже. У нее тем более есть свое видение, она тем более это все Да, написала. конечно. Я тоже человек с характером. И тоже у меня есть свое видение. Но если бы не было характера, тогда ничего не получается. Конечно, но мы всегда к чему-то приходили, к какому-то компромиссу договаривались, понимаете? Поэтому я счастлив, что я с Лизой познакомился. Она творческий, настоящий творческий человек, как бы. И я люблю, когда такие люди в моей жизни есть. Саш, спасибо вам за ваше творчество, за то, что вы нам сегодня сказали пару слов. А что бы вы вообще пожелали напоследок Лизе? Лизе побольше фильмов, побольше хороших людей вокруг и много-много позитива, потому что в этом мире много всего негативного происходит в последнее время. Я люблю, чтобы вокруг был позитив, гармония и позитив, как бы, поэтому я всегда с удовольствием буду приносить всем позитив, да, и Лизе тем более, как бы, она очень клевая, поэтому силы побольше, позитивчика. Лизочка, мы тебя любим, ты вообще наша лучшая. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Михайлов Максим, я Кто не знает. МС Михайлович, да, я актер, Как продюсер. занесло сюда? Потому что Лиза моя хорошая подруга, мы с ней делали уже 2 проекта, я просто помогал. Это второй проект, да? Это 3-й, потому что были еще инстаграмщики, да, еще там был А мистический проект? проба пера. Night Yellow был фильм тоже. Вы там играли? Да, я там играл. Вот. И вот сейчас громким А шепотом там кого вы играли? полицейского. Полицейского. А сейчас совсем другая роль. Да, бандита. Бандит. Ты на балансе. Бандита, а настоящий бандюган. Но я старался. Но очень, так сказать, получилось реалистично. Да, плюс еще Дмитрий По, мой хороший друг, написал прекрасный саундтрек для этого фильма. Я тоже поучаствовал как композитор. И Сашка Рябчанская. Да, сказал, что Саша, вдохновение. все прекрасно вообще, да. Классная песня, моя Как вселенная. вообще вам сегодняшняя премьера? Мне очень нравится, потому что наконец-то больше людей собирается вместе, потому что сейчас вот пандемийные эти времена, сейчас больше людей, больше развлечений становится, и вот то есть, по крайней мере, громким шепотом мне очень нравится, потому что здесь показано именно... Реалии жизни. Ну, как-то да, но вот такие вот, старалась. Лиза молодец, она в том плане, что она умеет именно вот просто показать так, как это надо здесь сделать. Не просто можно было показать, тут надо было думать, как правильно показать 90-е. Самое главное, чтобы каждый нашел в этом фильме себя. Это самое главное, у нее это, я думаю, получилось. Ну, чтобы
вы пожелали вообще Лизе в дальнейшем? Я Лизе желаю постоянно. Каждый день ей звоню и желаю ей только всего самого хорошего, и чтобы было, ну, главное, здоровье, энергия, потому что очень мало, времени она берет на отдых, потому что с одного проекта на другой она себя не бережет, она не бережет себя вообще абсолютно, поэтому я говорю, главное здоровье, береги себя, вот, продолжай, прямо иди Вообще, на еще самом деле, один за такой один. пиджак и даже испугался, Да. как будто действительно окровавленный. Вот Это как- мой хороший друг, у него сегодня день рождения, это Игорь Кочевник, да, это мой друг-дизайнер, он мне вот его подогнал. Тем более с иероглифом. У него день рождения, я поздравляю его с днем рождения сегодня. Днем рождения тебя, Игорян. Тогда несколько слов о Лизе и всем зрителям, которые будут смотреть в дальнейшем этот... Слушайте, на самом деле самое главное просто расслабиться, отключиться и погрузиться просто, да, именно в эту атмосферу самого фильма, потому что фильм, он как бы местами веселый, местами тяжелый, ну, он разный. Он разный, как и наша жизнь, потому что у нас нет постоянного веселья, нет постоянной драмы, постоянной депрессии, но именно вот кусочки местами. Да, конечно, и это замечательно, потому что, и самое главное, что Лиза это делает, потому что можно ничего не делая, там, сидеть на диване, критиковать и говорить, что вот так и так, что вот, ну, кино не умеет снимать или что-то вы сняли такое посредственно. Встаньте с дивана, поднимите свою задницу и снимите сами что-нибудь. Боевики, а что все на 90-х, у 90-х? А просто сейчас это в тренде, сейчас ретро довольно-таки как бы, очень, опять возвращается, и музыка то же самое. Такая ностальгия, да? Да, конечно, и притом очень много людей, которые, здесь в возрасте, которые прожили, которые знают не понаслышке 90-е, поэтому, и они просто видят себя, находят себя именно в этих реалиях, это классно. Вот. Ну и, естественно, организация на уровне, как всегда. Лиза молодец, умница. Я с тобой максимально горжусь и хочу тебе пожелать всего тебе самого хорошего, доброго, теплого, светлого. Продолжай творить, радуй всех своими прекрасными картинами. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Владимир Сажен. Какую роль вы исполняли в фильме, либо как вы вообще причастны к этому? Я ничего не исполнял, я просто вышел, с первого дубля записали, и я ушел. Практически было так. Каково это было? Прийти, взять, встать, сыграть, или это не сыграть, или просто как? Нет, так это не играется, когда ты эти времена прожил, сам через себя прошел, да, собственно говоря, когда времена в те, когда снимался фильм, мне было 18 лет, это все, оно живое в памяти, да, как бы, и это хороший опыт, это хороший опыт жизни, да, и некоторые моменты узнаешь, некоторые моменты, они какие-то там переиграны. Не больно, вот если ты видишь, когда действительно такое было, хочется иногда забыть, плохое обычно хотят забыть. Зачем? Это были хорошие времена. Это была своя школа, была своя эпоха. Вот, и, соответственно, кто прожил эти времена, либо они действительно утонули в озере, либо они сейчас остались бизнесменами, то поколение оно живет с какими-то понятиями, да, у них какие-то есть смысл в жизни, у них есть какие-то понятия дружбы, понятия слова, да, сейчас с нашими временами это не сравнить. Да. Ну, пускай тогда учится новое поколение вот на таких фильмах. Главное, чтобы они его поняли, этот фильм. Да. Вот этот фильм нужно понять. Лиза, ну вот наконец состоялась премьера, ваши чувства, ощущения. Мне понравилось, мне не понравился звук, потому что я вижу, что он не такой, какой мне обещали. Но есть над чем работать. Всегда есть к чему стремиться, всегда есть. Спасибо. А можно снять бэкстейдж? Лиз, ну как вы зазрите, вот люди просят вторую серию. Мне кажется, сериал неплохой получится. Если найдем партнеров, спонсоров, вообще с удовольствием. Ищем спонсоров, партнеров, присоединяйтесь к прекрасный проект. Так, а я хотела спросить у вас, как вам вообще сегодняшняя премьера? Вы сидели, я за вами наблюдала, смотрели с упоением, очень переживали. Ну, во-первых, я безумно люблю Лизу. Это гениальный человек. Премьера мне понравилась. Это такая ностальгия была. Я же жила в это время. Это такое советское... Получается, как документ в 90-х. Советское... Это важно для последующих поколений, потому что люди-то, наши сейчас дети, подростки, они же не знают, что это такое 90-е. Да, да. И вот Татьяна действительно... готовится к новому своему фильму про ее реальную жизнь.
очень интересная биография. Я прям ее взяла главной героиней, вот. И То есть вы будете главной героиней. Вы готовы? Да, я готова. Да. Всегда готовы к чему. Я поздравляю вас еще раз. Спасибо большое за премьеру. Надеюсь, наш репортаж будет от чистого сердца вам. Он будет радовать ваше сердце и душу. Всех, кого вы сегодня спросили, тоже старались. Спасибо. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Сергей Сергеевич. Очень приятно. Да. Слушайте, вы знаете, вы такого очень страшного человека играли в фильме. Вот как вообще играть отрицательных героев? Это нормально. Это было не отрицание, это была такая жизнь, выживание. И в процессе фильма это было и показано. Мы просто выживали. И это был способ, который Лиза смогла показать, то есть как это было. Каждый из тех, кто там был, старался выжить в той страшной ситуации. Все, тут нечего осуждать, это не плохо, не хорошо, это просто так, такое время. Это было такое время. Мы говорим о том, что это как такой документальный, получается, элемент в этом есть для последующих поколений. Потому что абсолютно они же верно. не знают, какие были 90-е, вообще, что это такое, какое страшное. Вот мы им показали, как это было. И я считаю, что Лиза, девочка, она смогла донести это. Я человек, который это прожил, пережил и играл самого себя, то есть не играл, а пережил в этом фильме. Спасибо. Это только ее талант. Спасибо огромное. Но мы смотрели и немножко ужасались, потому что роль-то у вас не из легких такая. Она правдивая, но страшная. Да. Спасибо большое. Ждем вас в следующих работах. Спасибо, если пригласят. За вашим талантом. Да, спасибо. Спасибо. Мы наконец выловили оператора-постановщика. Представьтесь, пожалуйста. Валерий Самчук. Валера, скажите, вы трудились не как съемочная команда профессиональная, а сколько вас вообще трудилось над фильмом? Ну, по киношным меркам нас, конечно, небольшая команда. То есть в основном большая часть работы сделана режиссером и мной. То есть мной как постановка, да, как оператор-постановщик, ну и по монтажу, по звуку. Также, ну, вот все, что связано с монтажом. Да. Я еще монтировал. Ну, мы с режиссером монтировали. Ну, хорошо. Но ведь в операторскую работу входит, вы должны были ездить, отсматривать какие места, локации, да? Вот как это происходило у вас? Локейшн скаутинг, да, как модно выражаться. Приезжали, да, на разные локации. Мы уже не первый фильм уже снимаем с Эльзой. Ну, лично я уже второй с ней снимаю фильм. И периодически, да, приходилось там, особенно это забавно, когда куда-нибудь за городом надо было ездить на 2 камеры, на 3? Снимали на одну камеру. На одну камеру? Да. Удивительно, на самом деле. На одну камеру, с одной стороны, удобнее, потому что был опыт у нас в предыдущем фильме снимать на 2 камеры. Да, там их сложнее сводить. Они были еще разных систем и... То есть вам пришлось изрядно помочь? Да, на одну, на самом деле, проще. Просто потрясающая работа. Я вот прям вклиниваюсь, говорю, работа потрясающая, прям на экране. Валера, спасибо. Дай пожалуйста руку. С премьерой вас. Очередного фильма. Спасибо Одно дело, большое. когда идет съемка, другое дело, вот готовая работа, молодчик. Здорово все. Валер, надеемся на ваше еще дальнейшее сотрудничество с Елизаветой.